Всех приветствую на канале. Я решил заняться сразу же, пока у меня есть время, вторым геликом. Второй тип гелиусов серии М, так называемый, это у нас MC Gelius 44M. Их довольно много, то есть есть там третий, если я не ошибаюсь, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Седьмые считаются самые резкие, там можно посмотреть их характеристики. Но дело не в этом. Вот такой вот он. У нас мультипросветление. Видно, у нас есть и голубые тона, и вот малиновые, и где-то вон там желтые. И вот какие-то ближе к белому, что ли, или такому нежно-нежно-фиолетовому. Ну, неважно. MC это означает мультипросветление. А в чем прикол? Если в прошлом Гелиусе была так называемая прыгалка, или там моргающая диафрагма, и я не могу сказать 100%, как это называется, то есть он был М, потому что у него была вот здесь такое колесико, вы его видели, мы его снимали целиком, здесь этого нету. То есть здесь у нас, ну, можно сказать, обычный хвостовик, вот, и в принципе все до 7 номера, они вот такие одинаковые. Ну, вот они одинаковые, то есть нет никаких колесиков, здесь нет, ну, то есть вот оно придавливает и двигается. Ну, вот здесь вот такая проточка, нету вот этих вот переключений на автоматический или там мануальный режим и так далее. Значит, гелик этот неплохой, мультипросветление, ну, помогает там от бликов, от зайцев сделать изображение более контрастным, но как бы то ни было, это опять гелик. Я хочу закрыть вопрос Гелиуса, вы мне сразу скажете, а как же Гелиус 40? Ну, а где мне взять 15, 20, 25, до 30 тысяч стоимость, мне взять купить Гелиус для того, чтобы его разобрать? Они настолько редкие и дорогие, что, ну, я даже не знаю, честно говоря. Появится? Хорошо, я разберу. Гелики 77, 81, те, которые на Nikon. Во-первых, у меня нет Никона, во-вторых, нету хвостовиков, чтобы переделать. То есть, опять я... Ну, внятно, могу разобрать, а тесты сделать элементарные даже не смогу. То есть, я делаю тесты не как эти профессиональные обзорщики, они там делают какие-то тесты, какие-то 400-кратные увеличения, вот эти все дела. Обзорщицкие, я бы так их назвал. Но мне это не интересно. Мне нужно понять первое, самое важное, правильно ли я его собрал и работает ли оно. Во-вторых, мне понять личные предпочтения, буду ли я им, то есть мне буквально 1-2 раз хватит понять, я буду работать объективом или не буду, и почему. Дальше понять, там, удалась ли смазка, годится ли она для объектива. Ну, вот эти все моменты, то есть мне важно использовать объектив, а не делать какие-то там, не знаю, обзоры, разборы. Поэтому я хотел бы закрыть. У нас 44.2 сделан, 44М сделан. 44.3, если у меня появится, я обязательно его разберу. Он прикольный, но стоит они тоже много. Но отдавать там, не знаю, найти бы там за, не знаю, убитый бы какой-нибудь за копейки найти бы. Чисто разобрать его. Вот эти вот 77 и 81, скорее всего, не разберу, потому что, ну, хорошо, появится на хвостовике, тогда сделаю. 40 даже, скорее всего, говорить не буду. Не знаю, ну, если у вас есть какой-то убитый в хламину, который не жалко, ну, главное, чтобы он хоть немножко целый был механически, и есть желание там отправить мне его на разборку, конечно, без проблем. Но отдавать 15, 20, 25 тысяч, как они сейчас на Авито, ну, не вижу смысла. И плюс, самое печальное, что, скорее всего, я не буду им пользоваться. Вот и все. То есть, вот причина номер 1, самая важная. 9 я пользуюсь. Там, ЛЗшками пользуюсь. 3 буду пользоваться в ближайшее время 100%. Мир 1 один из любимых объективов. И так далее. То есть, этими я пользуюсь регулярно. И почему у меня, возникли такие вопросы так много, и вообще он меня как бы немножко подвыбесил. Значит, этот объектив, который штатный, значит, они были у каждого, как штатный объектив в фотокамере. Давайте даже вот не современное время, а тогда, когда они продавались. И значит, их было больше всего. И, соответственно, эти объективы больше всего нуждались через какое-то время в обслуживании. Я не говорю, что люди там как-то пользовались ими, неграмотно, глупо, били, роняли, царапали, протирали рубашкой, просветление и так далее. Я сейчас не говорю об этом. Я говорю о том, что
Человек там, ну, фотографирует в дождь, в пыль, в ветер, туда забивается вовнутрь, они не герметичные, это факты. Опять же, где-то ну, подсохло, высокие температуры, низкие температуры, туда-сюда, то есть люди выходят из теплоты на холод и так далее. И они нуждаются в обслуживании чаще всего, потому что это вот, ну, их больше всего, они штатные, ими все пользуются, значит у нас, то есть рядовой фотолюбитель, он берет и у него вот этот объектив. Ну, не прям этот, гелики. И конструктив, то есть самого ходового объектива очень сложный. Где логика? Наоборот, он должен быть максимально простой, потому что именно эти объективы чаще всего у нас вот покажите, сколько людей у нас имеют Гелиос 40. Ну, покажите мне этих людей. 1 из 20. А все 19, грубо говоря, имеют вот этот гелик. И этот конструктив, он очень сложный. То есть, не знаю, возможно, мне скажут эти инженеры, отвали, по-другому мы не могли сделать. Но это точно нелогично, то есть это прибор точный, но это оптический инструмент. Он должен быть точный, здесь должно быть все четко. У него конструкция настолько сложная, что я понимаю, когда-то были там люди, они там разбирали и так далее. Но вот мне, допустим, попался уже собран через задницу объектив. Вот тот, не этот я думаю, что он в отличном состоянии. Ну, у него есть проблемы, о них поговорим. Но я клоню к тому, что меня действительно немного, не знаю, называйте как хотите, возмутило. Я возмутился, маты остались за кадром, но я возмутился, почему такого самого ходового объектива и, ну, самого популярного такая сложная разборка, обслуживание и вообще за ним следить. Хотя именно эти объективы чаще всего будут выходить из строя, просто от работы. Ну, да ладно, я думаю, что мне уже на эти вопросы никто не ответит, и эти инженеры уже многих нету, и вообще когда-то типа были сервисы по обслуживанию. И вообще скажут, отвали, отдай, иди мужику, он тебе разберет, пересмажет. Только он возьмет по деньгам больше, чем этот объектив стоит. Вот понимаете, в чем прикол? Вот в этом вся фишка. То есть этот объектив, вот я его там покупал, ну, года 3 назад за 2000. Допустим, вот где-то я знаю, что можно было и дешевле найти, но неважно. Сейчас он стоит там, ну, 2,5-3 доходит. Ну, из-за того, что он MC подороже люди продают. И люди именно столько же возьмут, то есть я видел вот около 3-4 тысяч за обслуживание этого объектива берут. Ну, то есть вот как-то так. Да, кроме этого я хочу сказать спасибо за тех, кто подкидывает мне мелочь на смазку, бензин и все остальное. Кстати, 2 слова скажу про смазку AC3. Вот как раз таки пришла смазка. Смазка классная. Мне она действительно по душе. Единственное, я смазал ей Мир-1, один из своих любимых объективов. Я смазал ей Мир-1. Мне нравится, как ходит. Туговато, идеально плавно. Вот, то есть, вот это мне, ну, прям по душе. Хочу попробовать в Юпитере 9. Попробовать, но боюсь, что будет туговато. Как бы то ни было, если для определенных типов эта смазка годится. Она классная, у нее, кстати, запах действительно как вот у советских, когда ты вот первый открываешь советские эти объективы, пахнет вот прям вот, ну, она классная, мне по душе. Стоит, конечно, 400 рублей вот эта вот крохотуля. Недешево, вот я сказал, вот куда деньги уходят, 4 сотни. Улетает, ну, как сказать, все равно улетает. За 20 грамм, вот так вот деньжата и улетают на все эти эксперименты. Бывает, ты накосячишь, моешь там 5 раз, и все, и у тебя, ну, улетает смазка. Приступаем к этому объективу. Значит, какие есть проблемы? Линзы у него почти в идеальном состоянии. Да, почти идеальные. У него в чем проблема? Значит, у него это вроде как классическая проблема, что у него вот она вся в масле залипла. Он внутри смазан, то есть вот если так посудить, идеальный ход, идеально легкий, ну просто вообще кайф. Я думаю, зачем его разбирать? Но вот в чем фишка. Кто-то налил туда, я не знаю, я сейчас пошучу, чуть ли не подсолнечного масла или там оливкового, я не знаю. Что туда было налито, не знаю, трансформаторное, машинное, для швейных машин, я не знаю, туда налили жидкаря какого-то, и оно залило все линзы. Было ли это от завода или какой-то умничек это сделал? Естественно, я сказать уже не могу. Но я уже как-то здесь промывал
Промывал лепестки, все это оказалось бесполезно. Они заливают, то есть оно работает неадекватно. Абсолютно неадекватно. Оно вытекает, я так понимаю, из геликоида внутри. Давайте сейчас попробую. Ну вот так оно работает. Вот. То есть вы поняли, я сейчас придавил эту пимпочку сзади. И вот так работает у нас, вернее, не работает, потому что она налипла. Я промывал эти лепестки не знаю сколько раз, 5 или 6, чисто вот диафрагму. Но с геликоида опять натекает, и все это нужно разбирать в итоге в ноль. Поэтому мы это будем делать. Линзы, возможно, я в линзоблок даже не буду залазить. Ну что ж, поехали разбирать. Здесь опять не сработает вот эта история, что мы отделяем узел геликоида от узла линзоблока и диафрагмы. Я понял, я смирился. Давайте открутим хвостовик. Вот 4. Здесь 4 винта. Откручиваем их. По поводу того, как вам правильно или неправильно поставить точно на свое место хвостовик, а здесь будет вот проточкой вот к этому штырьку, поэтому вы поставите его только так. Можно смело снимать и не беспокоиться, где вы там его правильно, неправильно и так далее. Пойдет на мойку. И здесь у нас вот этот штыречек, его просто не посеете. Сейчас я его... Вот. Это штырек, он у нас вот сюда придавливает. Его можно на самом деле вообще демонтировать и не парить себе мозги. Или можно его... Даже нет, не демонтировать, его можно чем-то придавить, кто-то его там или что-то подкладывает, или как-то, ну, чтобы он всегда был в нажатом положении. Этот штырек. Ну, пока давайте оставим. Кто-то там какой-то фольгой его придавливает, чтобы он не вылазил. Сейчас я покажу наглядно. Чтобы он вот в эту дырочку не выскакивал. Здесь или какую-то фольгу, или какую-то, да что угодно, кусочек жести подкладывают под низ. Вот сюда. И получается кто-то заливает эпоксидкой, ну, по-всякому люди делают. Вот здесь, я имею в виду, заливают эпоксидкой, чтобы здесь, не было. Или какую-то пипочку туда вставляют. Не знаю, деревяшку заклеивают. Неважно. И тогда он будет всегда в нажатом положении. Это же тоже сделано для того, чтобы, как такая, не знаю, полуавтоматика, что ли. Вот. Ну, как бы то ни было, давайте пока не будем это делать. Далее отсоединили хвостовик. Ничего не потеряли. Все в коробочку отдельно, чтобы все было на своих местах. Далее откручиваем титульное кольцо. Я уже поддел инструментом. Вот у нас дырочки под эти пальчики. Я поддел инструментом, просто чтобы сэкономить немножко времени. Бывает оно туго закручено. На прошлом у меня была смятая резьба. И это тоже проблемы добавило проблем. Тоже вопросики немножко конструктиву, потому что, вот у тебя она смята, допустим, сильно смята, и ты, пока ты ее не выровняешь, ты не можешь разобрать, обслужить. Далее, что мы видим? Мы видим, вот они, винтики. Один. Далее ищем еще один. И их будет здесь. Еще ищем. И здесь их будет 3. Вон там еще один. Откручиваем. Смотрите, важное отличие от простой эмочки. Вы увидите там винты. Я сейчас хочу попробовать. Вот видите, вот прямо по центру. Смотрите, это маленький винтик. И вон там глубже, побольше. Так вот этот, сейчас я попробую его все-таки высветить. Вот этот маленький винтик, вот он маленький. Маленькие винты, они рядом, видите, прям рядом. Глубже, он глубже. И вот здесь маленькие. В чем фишка? Маленькие. Они просто отделяют вот эту вот часть, как в 44М, вот эту часть под светофильтр. Отсоединять. Если вам не нужно отсоединять, можно не отсоединять. То есть она просто отойдет. А вот те уже поглубже, они разделяют линзоблок. То есть можете открутить и те, и те. Снимаем обе пары винтов, и те, и те. Да. Вот. Все-таки оно держит, получается, видите, по 2 отверстия. И то, и то. Снимаем переднюю под фильтр. Она полностью одинаковая, вообще не беспокоимся, как потом ее. Полностью одинаковая, полностью симметричная. Не нужно искать потом, как ее, в каком месте ее правильно прикрутить. Тоже на мойку. Вот она уже в смазке. И, как я и сказал, когда мы открутили, вот у нас сейчас будет аккуратненько линзоблок выходить. В чем прикол? Здесь вот он выходит вперед. Линзоблок. Его пока в сторону. Он здесь не такой мудреный.
Видите, здесь нету каких-то там тонн направляющих и всего остального. Он смазан вот этим. То есть, ну это вообще какое-то масло. Посмотрите, какое жидкое. Это вообще какое-то масло. Может быть, ну я не понимаю, машинное, еще что-то. То есть, очень-очень жидкое. Это натекло. Этого не было, потому что я вымывал много-много раз. Раз 5 я его раскручивал, чисто линзоблок и вымывал. Опять натекло с геликоида. Ну, будем исправлять. Двигаемся дальше. Отсоединили узел. Здесь, кстати, ну, все-таки чуть-чуть попроще. Выскочил. Хотя, может быть, потому что я уже гелик ковырял. Выставляем у нас геликоид на бесконечность. Вот здесь. Запомните. И вообще будем работать от бесконечности. Запоминайте, где, как, какое положение. Именно в бесконечности. Ну, можно, конечно, на минимальную дистанцию. Но зачем? Здесь, кстати, все равно он отличается. Да, отличается он по сборке. Давайте запомним, выставляем на бесконечность. Сейчас будем поднимать колесико с диафрагмой. И тут опять могут выскочить пружинки и шарики. Будьте аккуратны. Будьте аккуратны, вот просто они будут приподниматься вот так вот вверх. Да. Будьте аккуратны, могут и пружинки выскочить, хотя не должны, но могут, и шарики. Потом не найдете. Очень аккуратно. Видите, в чем отличие? Один шарик и много позиций. Почему нельзя было сделать в серии М также? Почему нельзя было сделать такое кольцо? Почему там такой идиотизм, что два шарика и каждый отвечает за какую-то из позиций диафрагмы? Вот много, вот они. Тупизм. Единственное, здесь я только вижу, что там с 8 или там с 10 сразу до 16 прыгать нельзя было, да, здесь посерединке еще сделать. Но, видимо, инженеры уже это, подумали, хватит с нас делений. Но как бы то ни было, оно сделано лучше. Почему нельзя было? Почему нельзя было в прошлом гелике сделать такое же кольцо? Вот с одним здесь нету больше нигде, вы не увидите. Это просто направляющая. Вот он, шарик, аккуратненько, может прямо сейчас выскочить. Вот аккуратно у меня. И под ним пружинка. Я его сейчас сниму, чтобы не потерять. Снимаем механизм, вот винты, 1, 2 и 3. Снимаем вот этот весь механизм, тоже прыгалки, вот этой пружинки и так далее. Аккуратно, винтики не теряем и не путаем. Они довольно похожи, их здесь много. Просто все в разную кучку складываем. Я, кстати, видел видео подобные у нашего коллеги зарубежного. Не знаю, кто он там, по-английски он говорит. И действительно, во-первых, это определенная стыдоба, что у нас мы не делаем на наши объективы, а люди делают. Причем они тащатся и вообще там просто писаются от восторга. По геликам я говорю, может быть, я не разделяю их восторга. По всем остальным объективам, да, разделяю. Классные объективы. Вот, тут уже дело вкуса, ладно. Но там тоже у них часовые видео, где так они все бумажками просто обклеивают, стикерами, бумажками. То есть люди там настолько, чтобы там где-то там на сколько часов. Они, делают технику немножко непонятно. То есть они такие типа на 11 часов должно быть так, потом там на 3 часа должно быть так. Может быть, для них это понятно. Кстати, наверное, да, для них это понятно. Они же так часто говорят там не знаю, там 5 p.m. там или там 12 a.m. Вот так-то, такая-то метка. То есть, видимо, у них это нормально. Как бы то ни было, тоже люди заморачиваются, разбирают. А мы не разбираем. Что-то не так. Сняли винтики. И просто снимаем этот механизм. Он внутри у нас цепляется. Вот здесь там латунная пластинка. Вот она. Что нам нужно сделать? Нам нужно его, во-первых, запомнили, что два винтика крепежных, опять же, где у нас бесконечность. Вот, сверху. И нам что нужно? Нам просто по часовой его нужно вот так покрутить, он на смазке. Выкрутить его вот с того паза. И вот он, вот из этой пластинки мы просто его вытащили. И потом также нужно будет его вставить. Вот этот механизм. И нужно будет точно так же его туда завести. И против часовой, получается, обратно вот так вот прокрутить. Это на мойку. Вообще не понимаю пока, как открутить колесо фокуса. И геликоид тут какой-то, с одной стороны, очень простой, но чувствую в этом подвох. Не видно никаких пока колесиков. Вижу только направляющие, по которым он ходит. Смазка, кстати, видите, она похожа действительно на смазку, даже вот на ту же АЦ.
но она потекла. То есть она выделила какое-то масло, такого быть не должно, и оно все залило. Это неправильно, такого быть не должно. Давайте опять же, сохраняя положение на бесконечности, ну чтобы у нас такой был ориентир, будем откручивать вот эти вот большие винты. Открутили винтики, тоже их отдельно складываем, чтобы не перепутали, много тут винтиков и они похожи. Теперь что берем? Вот мы опять же запоминаем положение бесконечность, просто потом мы будем также собирать, ориентируясь вот на это. Ну то есть, знаете, не где-то посередине ты не понимаешь, где у тебя что, а ты четко вот сюда стукнул в упор, и ты уже понимаешь, потом также будешь собирать. Вытаскиваем аккуратненько, вот так, вот так оно вышло. Это у нас тоже часть хвостовика, тоже аккуратно, на мойку, очень аккуратно, вот не посеем вот этот вот шарик от подшипника. Я так это называю, просто металлический шарик. Ну, и вот у нас наши тоже части механизмов, диафрагмы этой. Слушайте, ну, здесь нет стопорного винта, здесь есть стопорная пластинка. Этот объектив очень сильно отличается конструктивно от вот эмочки обычной. Ну, прикольный. Этот объектив мне, по крайней мере, технологически нравится больше, намного. Итак, здесь... Сейчас будем его вытаскивать. Направляющие вообще не трогаем, будем мыть целиком. Нет никакой необходимости их откручивать, по крайней мере пока. Значит, о них забываем. Что сделать, как запомнить? Ну, здесь какой-то такой, ну, простой что ли геликоид. У него всего два элемента. Ну, да ладно. Я заметил, что здесь вот на минимальном расстоянии фокуса у нас выходит вот в одну линию. Вот эта вот пластинка, видите, она здесь вот поднимается. И она полностью в одну линию, вот с... Сейчас попробую лучше показать. В одну линию вот с этим, где оно вот цепляется. Видите? И это можно просто запомнить, чтобы не делать здесь какие-то дополнительные метки, что вот оно выстроилось в одну линию. Вот полностью. Вот с этой тоже... Вот здесь лучше видно, да. Вот полностью одна линия. Видите, вот уровень. Практически идеально в уровень. Вот так же потом мы будем собирать. Выкручиваем эту пластинку. Открутили винтик и просто снимаем эту пластинку, поддеваем ее. Перед тем, как полностью его выкрутить нагло, давайте, вот смотрите, здесь у нас опять же всегда ориентируемся на нашу эту потенциальную красную линию, она вот здесь же, где стопорная пластинка, и вот бесконечность. И мы давайте возьмем... Я здесь заметил слева левая направляющая, ну вот она, левая направляющая. Я здесь заметил царапину. Вот она, ее плохо видно. Вот. Давайте также, если ее нет, посмотрите, чтобы мы потом точно так же, потому что он же полностью одинаковый. Все одинаковые у него. У него направляйки полностью все одинаковые. А как мы поймем, вот оно сейчас выскочит, и оно просто вывалится. Я здесь ее сделаю еще более... четкой, просто элементарно нацарапаем. Вот здесь вот поцарапаем сильнее. И мы поймем, что вот точно так же она должна быть именно здесь слева. Вот я здесь царапнул, потому что сейчас он вылетит и в свободном падении просто будет. А он не так-то прост. Этот геликоид, у него кроме вот этой части между собой, оно еще, вот у нас начинает еще, я думаю, что она однозаходная, видите? Резьба начинает оголяться. Вот она. Начинает оголяться. Но я думаю, что она однозаходная. Ее мы пометили. Смысл он простой. То есть нужно, чтобы это кольцо было максимально близко вот к этой части. Ну, чтобы линза потом была максимально близко к матрице. То есть, ну, в принципе, я понимаю, как это все сделано. Но то, что он очень легко ходит, вот как по этому жидкарю, нужно это... Не дать себя обмануть. Здесь мы выкручиваем полностью. Вот у нас. Я думаю, что она однозаходная. Это резьба. А остальные два элемента мы уже будем запоминать, где там что выскочит. Здесь у нас резьба однозаходная. Это на мойку. Здесь многозаходная резьба. Какую я придумал метку? Видите, вот я здесь, смотрите, что я сделал. Оно выкручивается через перед. Я сейчас докручиваю до упора назад. Оно упирается вот этими ушками. Вот оно уперлось. Все, дальше оно уже не идет. Вот все, дальше никуда не идет. Только обратно. Вот.
И мы видим нашу метку, которую мы же и сделали. И что мы сделаем? Мы вот здесь, изнутри, чтобы не было видно, тоже сделаем царапину. В итоге это правильное положение, то есть неважно, как там потом мы будем регулировать, главное, чтобы когда мы пересмазали и вот выставили опять же вот так вот до упора, вот эта вот метка, вот она совпала вот на одну линию вот с этой. И самое главное, чтобы он был вставлен правильно. Потом мы уже его правильно подрегулируем. Все равно мы будем с направляющими состыковывать. Так что давайте. Я придумал такую метку. Здесь меток, кстати, не вижу вообще. И вот мы видим метку там. И вот я сделал метку вот здесь. Вот. Теперь можно выкручивать. И начинаем выкручивать уже на мойку. Он такой. Ну вот он. Он, кстати, вылетает очень быстро. И здесь дело в том, что здесь царапать не вариант. Тут где-то тоже царапать не вариант, тут просто нет места на металле. Поэтому я придумал такую метку. Главное, чтобы мы сами правильно его потом собрали, и все у них было в порядке. То есть я в первую очередь делаю для себя. Но я имею в виду, что и вы делаете для себя. Поэтому, главное, чтобы эти метки для вас были понятны. Здесь меток нет вообще. То есть вот я на данный момент здесь не заметил ни одной метки. Все. Механическая часть у нас геликоидная разобрана. Все это у нас уходит на мойку. Вот такой вид у нас все вымытое приняло. Хочу сказать, что здесь деталей на самом деле еще больше. Еще раскручивается вот эта часть. Раскручивается на вон винты. Их 4, они, я так понимаю, его как-то только стопорят или что-то такое. Вот их я не стал их выкручивать. Во-первых, зачем? Я это все целиком вымыл. Во-вторых, потом точно так же. Правильно ли вы установите, то есть что нужно делать? Это нужно опять какие-то метки делать. Где-то здесь опять царапать сбоку. Просто здесь, как сказать, на нем и места нету. Нигде. То есть опять какие-то царапины. Его же нужно поставить прямо на свое место, потому что, по отношению вот к этим всем линиям, тоже, мне кажется, вот к этой бесконечности, оно все должно на своих местах, иначе оно потом опять все сместится. Поэтому, не надо, нет необходимости. Вы понимаете, только если у вас он деформирован, какие-то проблемы, там, что-то не получается, налип алюминий, запрессовался, и его нужно, как я часто показываю, вот так вот выцарапывать, прорабатывать, прогонять этот. Вот. Как бы то ни было, у меня необходимости не возникло. Еще вот здесь эта пластинка, это вот по факту у нас оно диафрагму туда-сюда крутит, вот за вот этот вот язычок. Этот объектив мне намного больше нравится технически, конструктивно, технологически. То есть он как-то, не знаю, лучше, понятнее. Здесь очень много, винтиков. Кажется, показалось, что он сложный. На самом деле не сложный. Нужно будет просто немножко погеморроиться с этими направляйками. Мне это напоминает тут историю. Очень похожая история, как Юпитер 37. Вот такие же направляющие. Тебе нужно было геликоид немножко вот это направить, потом докрутить. Вот это вот та тема. Но, мне он как-то больше по душе. То есть я понимаю, что он удачнее сделан, технологичнее, проще, понятнее. Да, много элементов. Элементов все равно много, но понятнее. То есть вот мне сразу понятнее все стало. Хотя я, естественно, ни разу не разбирал. Ни разу я не разбирал этот гелик. И он сильно отличается от 44М, сразу говорю. Довольно сильно. Ну что ж, давайте смазывать. Мы начнем вот с этих двух частей. Все по порядку. Здесь покажу принцип. Вот оно заходит вот так. Вот, зацепили. Ищем нашу царапинку. Вот наша царапинка. И вот мне там, посмотрите. Угадал сразу. Это повезло. Вот наша царапина. И вот еще одна. В одну линию. Вот и все. Вот и весь принцип. Значит, он вставлен сейчас правильно. Осталось только смазать его. И вот вставить еще раз. Вот и вся любовь, как делаются метки и для чего они нужны. Давайте смазывать. Смазывать буду моим любимым кастролом. Не буду АЦ3 смазывать. Она тоже хорошая, но буду смазывать вот этим 100%. Я знаю, что для геликов немножко тугой ход, но я уже говорил, мне такое по душе. Я уже очень-очень много раз показывал. Это кисточка от триммера. Наверняка у многих мужчин где-то они лежат такие, от бритого, от триммеров.
Здесь тонким-тонким слоем размазать. Просто тонюсеньким. Я сейчас, естественно, все это буду разгонять, прогонять и так далее. Густовато, туговато для некоторых объективов. Я бы использовал ее вообще абсолютно везде. Я очень доволен, денег она немало стоила, но она стоит своих денег на 100%. Эта смазка. Посмотрите, тонкий-тонкий равномерный слой. Вот здесь я еще немножко подработаю. И то же самое мы смазываем здесь и будем состыковывать. Также я смазал вот эту чуть-чуть, вообще едва-едва, вот можно сказать полусухой кистей промазал вот эту однозаходную резьбу. И теперь давайте искать, ну вот положение. Если не угадаем, то будем опять же немножко двигаться. Ну давайте вот я сейчас до упора поймем, угадал, не угадал. Нет, вот линия у нас вот, а царапины я не вижу. Значит, мы выкручиваем обратно. Это даже к лучшему разрабатываем. И начинаем вот как-то щелкать, прощелкивать. Искать дальше заход резьбы. Пожалуйста. Все, нашел просто эти витки. И вот царапина. И вон она. У нас наша же, сделанная нами. Все, готово. Далее смазываем вот эту нашу часть. И немножко, естественно, нужно пройтись или вот эти направляющие, или пазы, вот эти проточки. И теперь берем, насколько я понял, здесь однозаходная, то есть здесь, ну, немножко, понятное дело, нужно ее разогнать. И здесь нам нужно, ну, почти сейчас до упора мы это дело закрутим. А помним, что нам нужно вот ориентироваться на это место, где будет у нас топорная пластина. Зацепились, видите, да? Вот они зацепились. И мы начинаем крутить. Сразу наблюдаем. Видите, слишком большое расстояние. Здесь оно было меньше. То есть нам нужно, значит, будет немножко глубже утопить вот этот геликоид. Давайте его, значит, подвыкрутим. Так, я здесь немножко читанул. Только никому не рассказывайте. Короче, в чем смысл? Я уверен в том, что если оно вышло, вот не разбирая эти направляющие, то и зайти должно было. Но у меня не получалось, а долго-долго вот туда-сюда между собой эти три части состыковать, поэтому я просто взял, открутил их, все между собой состыковал, и вот направляющие просто сюда вставлю, вот так, банально, и прикручу. И все. Все на своих местах, помним, да, здесь где-то вот миллиметр расстояния. На бесконечности сейчас сюда встанет стопорная пластинка, то есть все вот на своих местах. Там тоже по меткам все сошлось. Здесь, кстати, вот, пожалуйста, как я и сказал, слева тоже это царапина. Я имею в виду слева, а вот от пластинки. Вот. Все поставил на своих местах. Ну, только того, что очень геморройно их вот это вот пытаться вот это состыковать, подобрать, чтобы оно зашло. Поэтому я вот не использовал такой вот чит-код. Сейчас я докручу последнюю направляющую. Естественно, она смазанная уже. Вот, и все. И у нас будет собранный почти полностью геликоид. И вот я стопорную пластину закрутил. Все, оно ходит очень плавно. Ну, немножко я чувствую, что направляющие, может быть, подсмазать надо. Мало смазки. То есть, вот я слышу, это, скорее всего, направляющие. Ну, не проблема их достать, там, смазать. А в чем фишка? Давайте глянем. В уровень. Все так же, как и было. То есть, вот оно вот стоит в один уровень. Пожалуйста. Мы собрали. Все верно. И здесь где-то около миллиметра у нас расстояние, как и было. Эта часть у нас собрана хорошо. Немножко повозились, но я говорю, наверное, вот надо не парить себе мозги. Я все хочу сделать так, как выходило, чтобы так и зашло. Но, видимо, не получается. Поэтому иногда приходится вот так вот немножко хитрить. Далее, для того, чтобы нам прикрутить часть хвостовика, вот здесь вот шарик я смазал, чтобы он не вылетал от подшипника. Я его называю шариком от подшипника. Есть пружинка, не пружинка, пластина. Ну и в том числе здесь вот тоже такая как бы пластинчатая пружина. Это у нас в пазу, вот этот паз, и оно продевается вот туда, и по факту это двигает диафрагму. То есть вот этот язычок будет туда-сюда ходить. Нужно эту пластинку смазать. Оно напоминает, как в Индустаре ЛЗ. Эта пластинка похожая. Ее нужно смазать и вставить. Вот нужно будет вот точно так же. Вот здесь вот, видите, ровная. А здесь у нас вот пипка. Вот как раз ее нужно будет вставить вот так, чтобы ровное было здесь, сверху.
Смазываем и вставляем. Нужно будет язычок вот в этот паз продеть. Просто банально продеваем. Вот ее вот так. И выставляем нашим язычком. Вот так. Заходит до конца. И вот она у нас встала. Вот. Пожалуйста. И потом оно будет вот так вот туда-сюда ходить. Для этого нам нужно было смазать, чтобы оно просто плавненько вот так ходило. Диафрагма, туго, плавно, как нам и нужно. Так, это мы вставили. Теперь этот весь хвостовик можно у нас прикручивать к нашей основной части геликоида. Здесь мы помним, то есть очень легко. Берем нашу стопорную пластину, бесконечность. И вот у нас наша линия красная, пожалуйста, по которой все обозначения. Далее нужно просто состыковать наши дырочки и закрутить винтики. Итак, здесь у нас очень плавно ходит, мы закрутили. Здесь классно, прям мне очень нравится ход. Вообще геликоид мне здесь, вообще этот объектив мне намного больше по душе, чем прошлый, по крайней мере в плане техническом. И в тот же момент вот очень туго и плавно ходит диафрагма. То есть здесь можно ее на самом деле оставить даже без убрать этот шарик и сделать ее плавной. Она будет идеально плавно ходить, не будет сбиваться, не будет она гулять. Классно ходит эта пластина. То есть, если вам нужно прям для видео, вот этот шарик можно будет убрать, и она у вас будет без шагов. На данный момент я оставлю. Теперь закрепляем наш механизм пружины. Вот по винтикам состыковываем. Помним, да, 2 винтика это здесь. И закручиваем винты. Как я и сказал, здесь вот так вот оно заводится. И под низ. Вот под эту пластинку латунную вот так вот заводится. И вот у нас на винтике выходит. Закручиваем. Так, и теперь берем наше кольцо диафрагмы. Перед этим вот здесь вот смазываем, там где будет у нас шарик гулять. Я думаю, что здесь можно только эту часть. Я вижу, оно довольно плотно будет ходить. И плюс плотно сама пластинка диафрагмы будет. Все это дело тоже крутить. Поэтому берем и устанавливаем там, где шарик. И вот у нас все ходит, все щелкает. Единственное, у нас между 16 и 11 у нас только один шаг. Можно здесь нагло между вот этими пазами выставить что-то среднее. Вот я просто поставил. Но пазов нету. Почему нельзя было посередине хотя бы там на какую-то, 15-ю, 14-ю? Ладно. Видимо, разницы настолько между 16 и 11 нет, посчитали инженеры. Да ладно. Все здесь плавненько, понятное дело, нужно еще поработать. Шарик классно у нас скачет. Он один, сделано это лучше. Двигаемся дальше. Я не вижу необходимости закручивать этот шпинделек и хвостовик, потому что здесь проблема в том, что залита диафрагма. Она слишком, вот эта вот пипка, она ходит очень-очень тяжело. Все здесь на самом деле в масле. Что мы делаем? Мы выкручиваем передний линзоблок. Вот есть у нас пазы, большое кольцо, внутреннее не трогаем. Если вы не хотите залезть вовнутрь, я уже много раз говорил, если нет такой необходимости, то зачем? Берем инструментом, поддеваем внешнее кольцо и выкручиваем передний линзоблок. Выкручиваем передний линзоблок. У меня тьфу-тьфу, все в порядке. Много раз уже показывал, я просто, тоже экономлю все-таки время. Лучше я больше времени уделю на какие-то объяснения, чем буду показывать какие-то вещи, и так понятные. Далее, точно так же поддеваем задний линзоблок, внешнее кольцо, вот оно, инструментом поддеваем, внутреннее, если нужно залезть вовнутрь. Вот, пожалуйста. Точно так же поддеваем, я здесь уже его сорвал. Точно так же задний линзоблок. Это все нужно протереть будет. Вот, состояние хорошее, тьфу-тьфу, с этим проблем нету, даже не вижу необходимости ковыряться. И вот наша диафрагма. Что мы делаем? Здесь вот залито, вот она очень плотно ходит, залипает, прилипает. В бензин калошу точно так же. На час в бензин калошу в стаканчик, вот так вот целиком, бам, и все. Давайте собирать всю эту историю наконец-таки. Что вчера произошло? Сегодня следующий день моего веселья с этим объективом. Значит, я решил на свою голову залезть в диафрагму, полностью ее разобрать. Ни разу это не делал, делал только
в гелике 44.2 ковырял выломанную, с выломанными лепестками, то есть по факту я ее там потом не чинил, бросил этот объектив. Это было там года, ну не знаю, 2-3 назад. То есть я в диафрагму не залазил. Выбора у меня не было, потому что эта жидкая смазка, она была вообще везде. Она была на лепестках, она была внутри, там есть несколько дисков. Ну, просто диски, вот по которым оно все крутится. Там есть, опять же, шарики маленькие, 6 штук. Она была на этих шариках смазка. Ну, то есть оно все залипало. Это было целиком я кинул, бесполезно оказалось, потому что оно вымыло где-то здесь. А там глубоко внутри, ну, оно все в смазке, и оно все соприкасается, притирает, крутится, вертится. В итоге нужно было разобрать просто в ноль. И я это дело разобрал, и часика на 2 я как преисполнился. Ну, хорошо, что есть англоязычные коллеги, иначе я бы не понял. И то, видео нет. То есть на всем ютубе, не знаю, может быть где-то на других площадках есть. На ютубе конкретно о разборе диафрагмы этого объектива, то есть люди делают все, кроме разборки диафрагмы. Если уж на то пошло. Я нашел, значит, по подобию, это 77-й гелик. Человек разбирал на английском языке. Ну, тьфу-тьфу, я подглядел немножко, потому что оно у меня рассыпалось. То есть я отпустил там винты, вон те, вот, винтики. Оно у меня рассыпалось, и все, я больше не понял, а так как это все нужно было еще вымыть, потом я собрать, ну, говорю, 2 часа я так преисполнился, что теперь, наверное, я умею все. Вопрос, если вам нужно отдельное видео записать по разборке диафрагмы, потому что вот во всех этих геликах вот есть такая проблема, залипает диафрагма, из-за этого не работает пружина, не работает прыгалка. Вот во всех, то есть 77-е такой же страдают. Все номерные 44М с номером 4, 5, 6, 7, они все этим страдают. Насчет 81-го не знаю. Ну, просто не знаю. Насчет 44-го М просто пока не знаю. Поэтому, если вам нужно будет, зато сейчас оно не просто летает. Оно воздушное. Понимаете, я еле-еле прикасаюсь. Идеально. Ну, то есть, когда я вытащил после там минут 40 из бензина калоши и просушил, такого эффекта не было, потому что там внутри смазка залила полностью все внутри. Только полная разборка, поэтому если вам нужно отдельно снять видео, полная разборка вот такой диафрагмы, то есть вот я ее вытащу еще раз и разберу вслепую. Вот просто нагло раскручу и потом такие, ой, у нас куча деталей, давайте все это собирать, чтобы все было по-честному. Давайте собирать. По линзам тоже вот здесь все в этой жидкой смазке, все резьбы, просто все. Я сейчас отмывал жидкостью для снятия лака, просто ватным тампоном, все это вот вытирал, ну жесть какая-то, ну то есть, ну это просто от пальца отпечатки. Линзы в порядке, слава богу, хоть не надо в линзы залазить вовнутрь. Если вам нужно, я уже много раз говорил, вот еще одно колечко, это внешнее, а вот внутреннее, еще одно колечко, понятное дело, здесь не обращайте внимания на отпечатки, я это финально почищу. Вот, вытаскиваем это колечко, у нас линзоблоки рассыпаются. Я сейчас, чтобы не было 2-часового видео, потому что объектив сложный, я уже говорил, меня это выносит. Объектив такой сложный, блин, он был у каждого, и он такой сложный объектив. Понимаете, штатный объектив. Ну что это такое? Вот они чаще всего ломались, особенно проблемы с этим маслом. И люди не знали, как их сделать. И оно все валялось. Ну, такое, конечно, алогизм какой-то. Хорошо, линзы в порядке. Все это мы немножко продуваем. Давайте запаковывать линзоблоки, потому что, ну, вчера это был просто незапланированный прикол. И поэтому что-то эти гелиусы, этот гелиус намного мне больше по душе, но эти гелиусы серьезно меня поддостали. Уж больно они тяжелые. О, ну все. То там резьба на масле вращалась, а теперь слышно, как оно. Это можно руками. Просто берем ручками, только нежно. Но руками все, достаточно. Не нужно здесь додавливать инструментом. То же самое продуваем, насколько только можем. Понятное дело, я уже много-много раз говорил для тех, кто впервые на канале, что я кристальной чистоты добиться и не могу, и не хочу. В этом нет необходимости. Так, здесь тоже легонечко.
хорошими, качественными, вискозными салфетками протираем. Если какая-то пылинка и будет, оно не будет иметь никакого значения, поверьте мне. Человек, который снимает 3 года на эти советские объективы, ну да, пылинки, может, и будут. Ну хорошо, будут пылинки. Если вы, конечно, жесткий перфекционист, увидите пылинку, все, у вас начинает руки дрожат, то, конечно, тогда вылизываете прям начисто. И точно так же можно руками подтянуть, можно вот здесь вот у нас пазы, инструмент. Я дотяну руками, потому что, мне кажется, этого хватает. Здесь все очень просто. Здесь есть наш штыречек, давайте так его назовем, штыречек. А вот здесь на геликоиде, вот у нас есть дырочка под него. Это вот для него. И что мы берем? Мы его просто спереди аккуратненько продеваем и берем и нашим замечательным штыречком надеваем. Опа! И оно встало ровно на свое место. И теперь осталось у нас закрепить вначале глубокие винты, вот те, которые справа. Это мы сам линзоблок крепим. А потом мы будем еще одними, те, которые вот следующие рядом, мы будем вот эту вот резьбу под фильтр, вот эту деталь тоже прикручивать. Важная одна тема. Нужно вот этот вот штырек продевать при максимально открытой диафрагме. То есть на 2 выставить, во-первых, значение. Во-вторых, саму диафрагму, открыть. Вот максимально, видите, максимально. Открыты у нас лепестки, вот. И продевать на максимально открытой, чтобы потом, когда мы вот перещелкнули, видите, перещелкиваем до максимума на 16. Вот у нас 16. И мы нажимаем нашу пружинку, опа, и они у нас закрываются. Поэтому это делаем на максимально открытой. Итак, винтики у нас на своих местах. Все у нас не люфтит, все хорошо, все красиво. Здесь все очень-очень плавно. Понятное дело, что им нужно будет немножко поработать. Нет такого, что оно выходит на вот свой идеальный ход. Должно пройти несколько дней, и оно, по идее, так это нужно им поработать. И оно станет даже немножко более легко ходить. Хотя и так мне очень по душе, как эта смазка ведет себя вот на гелиосах. Вот прям идеально, как по мне. Может быть, кому-то слегка покажется туговатым, но как по мне просто идеально для видео. Хвостовик. Здесь не забудем наш штыречек. Вот он. Вот сюда его втыкаем, вот здесь местечко для него. Можно, конечно, его, как я и говорю, чем-то там залить, закрутить. И потом мы выставляем, вот у нас местечко вот для этого штырька, вот оно, вот левая платформа. Вот сюда мы выставляем и по винтикам потом эту всю историю соединяем. И потом находим винтики, гнездышки под них и закручиваем. Затянули. И теперь давайте мы проверим. Диафрагма 2. Нажимаем. Понятно. Минимальное значение. Диафрагма, допустим, 8. Нажимаем. Опа. Работает. Допустим, 16. Все прекрасно закрывается. Все прекрасно ходит. Очень отзывчивая. Понятно, что немножко все-таки пружинки надо тоже поработать. Она же была залипшая и не работала. Я думаю, что это тоже нужно чуть-чуть поработать. Как было в прошлом объективе. Была мертвая эта история. А потом взяли и просто немного поработали, и оно ожило. Ну и все. Это работает. Теперь закручиваем у нас под фильтр. Закрутили. Все плотно стоит. На камеру это невозможно показать было, потому что я закручивал, ничего не видел практически вслепую. Но оно так глубоко там, эти винтики. Все. Осталось у нас только наше титульное кольцо взять и накрутить. Helios 44M4 полностью разобран, обслужен. Проблемы у нас решены, и он теперь замечательно работает. Проблемы такие будут возникать, я думаю, у очень-очень большого количества, потому что заливали туда смазку, а она почему-то текла. Я сколько вот таких геликов мне не попадались, и даже 44.2 у них прям это какая-то болезнь.
Особенно вот с этими штырьками, прыгалками и прочими. Поэтому только разбирать, вымывать правильную смазку, не текущую каким-то маслом, какими-то жидкостями, выделениями. Нормальную смазку. Вот это нормальная смазка. Идеальный плавный ход. Мне очень по душе, как он ходит. Немножко, конечно, почавкивает, но это не будет слышно на видео точно при работе. И она со временем, эта чавка не исчезнет. Она просто, встанет на свои места. Это смазка и так далее. Вот так вот. Ну что ж, объектив полностью собран. Давайте сделаем какие-то небольшие тесты, как обычно. Практически контровой свет. Потому что, солнце, оно, чуть-чуть перешло за зенит. И бьет как раз таки справа, сверху, вот прямо туда. Почти в кадр. MC просветление, конечно, лучше. Конечно, это выгоднее. Оно дает, единственное, более натуральные цвета. Это не всегда нужно, потому что кто-то прям ищет этот винтажный лук, как это сейчас модно называть. Все уже у нас, надо быть модным. Модный равно успешный. Как бы то ни было, конечно, он ведет себя более-менее неплохо. Я не буду ловить прям зайцы-блики. Хотя можно немножко. Вот, ушел. Прям в контур, прям в блик. Сейчас поймаем солнце. Вот оно. То есть, неплохо он себя ведет. Понятно, тут будет уже у нас пересвет. Сейчас я немножко придавлю фильтр. Диафрагма 2. Атмосферно. Фокус у нас пляшет. Прекрасно пляшет. Скажем так, свет в принципе не пригоден для того, чтобы снимать. Мало того, что лето, так еще и час дня. Жарит так, особенно у нас на юге. Как бы то ни было, вот вам я имею в виду, что вот если вам нужно будет снимать какую-то лютую жару, пекло там больше 30, то вот вам возможно. Правильно это? Нет. Возможно ли это? Да. С фокусом у нас все в порядке, в полном порядке. Вот он пошел у нас фокус, вот у нас на белом цветочке фокус. И идет назад. Тут все, классно с фокусом, проблем нет вообще никаких. И пошел вот туда вот. Да я тебя уже снимаю. Это не я, если что. Да кому ты рассказываешь? Диафрагма только 2. Закатный свет. Уже солнце село. МДФ 50 сантиметров. Это, конечно, достаточно неплохо. Понятное дело, что это и близко не сравнится с ЛЗ, моим любимым. Индустар ЛЗ. Но это неплохо. Может быть, из-за этого они довольно-таки популярны. Относительно неплохая. То есть даже на немцах там она была выше, где-то там 0,8, где-то там 60-65. Давайте расфокус поглядим, какой у них тут есть. Но этого объектива, как оно вообще тут рисует. Нет, этот объектив, я хочу сказать, мне он, просто больше по душе. Он мне пришелся, понимаете, объектив должен быть работоспособен, практичен. Художественные характеристики, это уже следующий вопрос. Кому какие нужны? Кому-то нельзя, чтобы крутило фон, кому-то нужно, чтобы крутило фон, кому-то нужно мягковатая, скажем так, резкость, потому что он там женщин снимает и так далее. И пошло-поехало. Здесь понятно, я немножко сейчас придавлю фильтр, потому что там у нас сильнее пересвет. Вот я ND фильтр накинул. Переменный ND фильтр. Диафрагма только 2, поэтому, конечно, там где-то что-то уходит в вылет. Я просто снимаю футажи и показываю примерно, как он себя ведет. Конечно, им нужно людей снимать. Чё расскажешь?
Чё? Чё делаешь? Как оно? Как это слово? Чилишь? Нет, сейчас как это слово? Вайб ловишь? Нет, подожди. Преисполняюсь. Преисполняюсь? Ну это ты прям лихо закрутила. Преисполняюсь. Не, ну тут можно. Красота. Место для внутренней тишины. Если снаружи шумно, то внутри должно быть спокойно. Ты такой мудрый. Неожиданно, да? Вы на канале Мудрый Бородатый Крафт. Ну, конечно. Примерно тот же футаж делаю, но только самый жесткий свет около часа дня. Сейчас лето, поэтому, ну, свет лютый. Вообще по такому свету не снимают. По-хорошему. Ну, или профессионально там какие-то тены накрывают и погнали и поехали. Приближенный футаж. Видно, что он подкручивает задний фон. Диафрагма, естественно, только 2. Я уже говорил, я делаю на самой открытой. Потому что если резкость хорошая или неплохая, в зависимости от оптической схемы, на 2 на самой открытой, ну или у кого какая там 1.5, 1.8, 2, 3,5, то потом, если закрыть, будет еще лучше. Ну, должно быть. Не значит, что она будет лучше. Ты нам, наверное, что-то хочешь рассказать. Конечно. Я бы хотела предложить вот какой формат видео. Может быть, если вам бы хотелось такой больше разговорный формат, немножко отвлечься от темы объективов, возможно, вы хотели бы послушать больше информации об авторе данного канала. Может быть, мы даже снимем видео с ним больше говорительное. Есть такой формат, вопрос-ответ называется. Может быть, вы хотели бы узнать автора более подробно, там, сколько ему лет, еще что-то. Самое простое, что только можно спросить. Поэтому, если вам нравится такая идея, напишите, пожалуйста, в комментарии. Еще не забудьте поставить лайк. Ну и если есть желание, заходите на Boosty, поддержать канал. А еще напишите, как вам Гелиос, потому что я чувствую, что когда автор данного канала разбирает объективы, вот особенно Гелиосы, нужно уходить и на несколько дней из дома, потому что все летит просто, все. Ну почему? Этот намного лучше. Тут летит маты, стол, все летит, подходить даже нельзя, поэтому да. Давайте сделаем какие-то выводы, да, Кися? Сделаем выводы. Ой, ты сладкая деточка, ой, ты сладенькая, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошая. О, ты замурчала, да? Ты негодница. Так вот, давайте сделаем какие-то выводы. Объектив 100% неплохой. Что, ты хочешь что-то сказать мне? Ну, конечно, она хочет что-то мне сказать. Ой, какая. Ладно. Отвлекся, извиняюсь. Так вот, давайте сделаем какие-то выводы по этому объективу. Объектив мне технически зашел намного, именно технически, с точки зрения понимания, с точки зрения работы, обращения, обслуживания, так как это штатные объективы, их больше всего, и они неизбежно, ну не то что ломались, но им нужно было обслуживание больше всего, чаще всего. Ну, чем больше ты пользуешься объективом, тем даже залетела пыль, крутится идеально, но вот какие-то соринки попали, и оно там скрипит. Уже неприятно, уже нужно пересмазать. То есть обслуживание им было необходимо чаще, чем остальным объективам, исходя из того, что ими чаще всего пользовались. Так вот, объектив классный. Мне он хорошо, вот если говорить о геликах, да, вот вы знаете, я не поклонник геликов, но если говорить о геликах, этот неплох, прям неплох. MC просветление вот такое красивое, вон там куча у нас каких-то цветов, тонов и так далее. Просветление неплохое. Это не значит, что теперь все блики, у нас все будет четко, у нас идеально, не будет зайцев, не будет пересветов, пересветы будут и аж бегом. То есть точно так же это не спасение, не панацея, но подумайте о том, что я не снимаю, я выключаю плоский профиль. То есть динамический диапазон у 8-битной камеры Sony A7 III, 8-битная камера, подумайте о том, что диапазон низкий, динамический. Если еще снимать с плоским профилем HLG или Sony Logo, тогда, конечно, диапазон будет лучше. Ну, то есть я снимаю при максимально таких нативных настройках, при максимально слабых, максимально низких
Ну, 4К снимаю, но все равно YouTube его потом пережимает. Я вывожу Full HD, но чтобы не мучиться, у меня ж как бы разборы я снимаю Full HD. Нафига еще 4К, зачем? Я же не футажи снимаю какие-то на природе. Так вот, делая выводы. Неплохой объектив, неплохой гелик. Будет возможность, подкупайте их. С точки зрения обслуживания, да и вообще адекватности какой-то работы, он повеселее, чем 44М. Я не буду их сравнивать, не просите меня, есть миллионы разборов, обзоров. У нас все сейчас занимаются обзорами объективов. Поэтому на ютубе наверняка десятки, сотни тысяч, ну понятно, я шучу, миллионы видео, разборов, обзоров и так далее. Поэтому все это есть. Как бы то ни было, объектив неплох. Я думаю, что 7 будет еще лучше, но скорее всего там плюс-минус то же самое, только разрешающая способность повыше. У 7. Это у нас 4. Вот. 77, 81 пока не имел чести попробовать. Ну и плюс там должен быть хвостовик все-таки М42, ну или хотя бы М39 и колечко переходное. Вот такая история. Так как они в основном были на Nikon, очень часто на Nikon, попадется на М42 на резьбе, потому что переходник ради Никона покупать, но вы смеетесь. Я это делать не буду. По поводу разборки диафрагмы отдельно я сделаю, если вам нужно, напишите, скажите обязательно. Я понял, что опять нет ни одного видео на ютубе, и не факт, что где-то еще есть. Подглядел у англоязычного коллеги. Такое тоже быть не должно. Поэтому я сделаю, если будет нужно, я сделаю. Вот, ну а так, неплохой объектив, если вам нужен гелик. Берите этот, не берите этот 44М, там однослойное просветление, я не понимаю, ну чем он хорош. Он хуже конструктивно, вот, даже если просто лоб в лоб сравнить. Как-то так. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, комментарии, делитесь, если есть возможность такая, с какими-то коллегами, единомышленниками, потому что просмотры низкие, YouTube, его невозможно понять. Что он хочет, наверное, он денег от меня хочет. Просмотры низкие. То есть, ну, оно по поиску даже не находится. То есть, то, что меня, напрягает, я ввожу просто в Гугле или Яндексе по поиску, и оно в самом-самом конце, где-то внизу, то есть, люди даже не найдут это видео, а людям точно это нужно. То есть, люди пишут, типа, разбери, пожалуйста, не знаю, как разобрать. Именно поэтому я этим и занимаюсь. То есть внятной разборки, то есть, я не знаю, англоязычные коллеги этим занимаются, мы не занимаемся. Почему? Непонятно. Поэтому, если что-то нужно, какие-то вопросы, предложения, пожалуйста, задавайте, пишите. Со временем будет появляться еще какая-то новая оптика. Есть шанс, что на день рождения, у меня в июле день рождения, 14 июля, есть шанс, что появится Таир. 11 это не точно, уж если подарят, то появится. Если не подарят, ну, буду искать другую возможность. Уж так он стоит нехило, 8-10 тысяч. Вот, а сильно убитый покупать, ну, тоже как бы смысла нету. Вот как-то так. Поэтому появится новая оптика. Подписывайтесь, ставьте лайки, все дела. Если есть желание отблагодарить, пожалуйста, на Бусти, на смазку полтишок. Буду рад, благодарен, счастлив. Спасибо за просмотр. Увидимся на разборках новых объективов.